Так, демонстрация блока питания ДПС 2000 BB на 2000 Вт 12 Вольт для зарядки аккумуляторов 12 вольтовых или 24 вольтовых 24 вольтовых здесь э, модификация заключается в том что добавлена система охлаждения два вентилятора а также изменены, из, там, произведены некоторые изменения в плате для того чтобы выходное напряжение можно было регулировать от 3 до 18 вольт сейчас вот у нас блок питания выключен я его включаю. Смотрим, на выходе у нас 18 вольт, 18-22. Вот у меня есть лампочка 12 вольтовая. Сейчас я вам продемонстрирую. Все, она горит. Все. Единственное, очень горячо, поэтому я ее не буду оставлять. Здесь выведен резистор. Вот он. Подстроечный резистор выведен. Вот. И он позволяет регулировать выходное напряжение. Вот сейчас вы можете видеть. Обычная отверточка, плоская. А, ну не обычная, а часовая так называемая. вот с другой стороны. Так. Вот я кручу и получаю. Вот даже можно услышать, как вентиляторы снижают обороты. Регулировка напряжения происходит очень плавная. За счет того, что резистор многооборотный стоит. Ну, даже 2 вольта, видите, можно поставить 1 вольт. В общем, опа, 5 вольт. В общем, выходная мощность у него 2000 ватт, соответственно, если 5 вольт, то это будет сколько? 400 ампер. Вот так вот, ребята. Ну, а если 18 вольт, то это порядка 110 ампер. Вот все, максимум, что можно выкрутить. Все, спасибо за внимание.